Кстати, на дороге не заметили ни одного мотоциклиста. Это при том, что рынок мотоциклов в России показывает мощный рост. И это при том, что прошлый год и так стал рекордный по продажам, более 150 тысяч штук. Ну а в Москве их зарегистрировано почти 100 тысяч. Почему россияне выбирают мотоцикл и сколько они стоят в столице, узнал Иван Пашков. Получается, 2 недели назад по неопытности я передний тормоз пережал и свалился на левый бок. Дмитрий, автолюбитель с 12-летним стажем, всего месяц назад пересел на мотоцикл. Решил сменить профессию, занялся недвижимостью. Экономически не скажу, что выгодно. На мотоцикле такой же расход топлива, как и на автомобиле у меня. Ну, плюс-минус я сравнил. Быстрее это факт. Японский спортбайк 2003 года выпуска обошелся Дмитрию в 435 тысяч рублей. Еще 40 он потратил на техобслуживание и полугодовую страховку. И порядка 100 тысяч заложил на экипировку. Однако стать владельцем мотоцикла, даже нового, сегодня можно и за половину этой суммы. Ведь двухколесный транспорт, в отличие от автомобилей, не облагается утилизационным сбором. Цены на китайские и на индийские недорогие модели начинаются где-то там с 250 тысяч рублей. Да, это простые мотоциклы для непритязательных пользователей, но тем не менее, если бы мы представили себе на секунду, что утилизационный сбор на мотоцикл есть, то мы понимаем, что они стоили бы вообще там сейчас, не знаю, может быть, в 1,5 раза дороже. При этом мотоциклы мировых брендов, которые официально ушли из России, сегодня тоже можно купить. С доставкой в салон всего за месяц. И спрос на них рекордный. В прошлом году продажи новых мотоциклов выросли на 58%, до 43 тысяч штук, а поддержанных на 10%, до 113 тысяч. И пока интерес к двухколесному транспорту не падает. За первый квартал этого года, то есть практически в мертвый сезон, новых мотоциклов было продано на 48% больше – 5230 штук. На сегодняшний день на некоторые модели спрос настолько большой, что до салона они даже не доезжают. Поэтому обязательно бронируйте мотоцикл в пути, чтобы быть уверенным, что вы получите себе свою любимую игрушку к сезону. Это одни из самых популярных моделей. Справа от меня круизер. Этот мотоцикл подходит для езды по межгороду. Неторопливо, с комфортом, в хорошую солнечную погоду. Вторая, одна из самых популярных моделей, это спортбайк. Эта модель больше всего подходит для езды по городу. Также можно на нем выехать на трек. По данным на июль прошлого года, в Москве было зарегистрировано 97 600 мотоциклов и еще 73 тысячи в Подмосковье. Эксперты прогнозируют, что популярность двухколесного транспорта в столице будет расти. И напоминают, что мотоцикл – это средство передвижения повышенной опасности. Поэтому внимательность и полная экипировка – обязательные условия катания. Иван Пашков, Москва, 24.